той ранок чоловік запізнився на роботу на якихось хвилин десять. Ми були разом на кухні. Ми вдвоє залишилися живі. Наш син, мій син живий. І зараз от, ми просто, напевно, більше стали цінувати життям. Я стояла в оточенні вогню, і в мене моментально почали горіти ноги. Тобто, паливо попало на ноги. Видно, стиди залишились до пір. От зараз чітко видно, як я стояла, тому що якщо забрати ногу, видно там ламінат. Як я стояла, як воно все палало тут, абсолютно був темний темний слід на ламінаті. Видно, з цього ракурсу якраз ем, наша квартира трішки далі, і квартира сусідня, якої практично немає, де загинув теж молодий хлопець. Він орендував цю квартиру. Тобто ми були зовсім поруч, зовсім поруч. Єдине, що нас нас врятувало, це те, що ми знаходились на кухні. Будинок стоїть абсолютно пустий, тобто на верхніх поверхах ніхто не проживає, тобто він стоїть як ну суть як примара. Тому наразі, що зараз відбувається з будинку, ми теж не розуміємо. Близько, десь напевно місця вже півтора-два. Тут роботи не проводяться. Тобто, ми бачимо встановлену конструкцію, такі укріплюючі, так які тримають будиночок. А далі ну, абсолютно все трішки затихло. На сьогоднішній день департамент міського господарства визначений замовником по роботи відновлення даного будинку. Середні, 24, корпус-4 шляхом капітального ремонту. Нами, департаментом, вже підписаний договір на проєктування з академією Одеською академією будівельної. Наразі збирається там інформація і проводяться проєктні рішення. Сподівання на те так, що ми зможемо якось відбудувати цей будинок, відремонтувати цю квартиру, що вона буде в придатному для житті стані. Ми не виїхали за кордон, ми продовжуємо працювати, ми живемо в Одесі. І просто сподіваємось, що колись ми це якось забудемо. Ти переоцінюєш, тобто відповідно є життя до і життя після. Тобто в кожного українця це життя. до 24 лютого, а у нас это еще життя до 29 грудня и после 29 грудня. вот эта секция многострадальная, куда прилетела крылатая ракета, четвертый этаж, эпицентр прилета, разрыв, сквозное отверстие, вырванное перекрытие. Там, где я живу, на верхнем этаже, разрушений по сути не было, только у многих повылетали окна, ну и в результате пожара, выгорело абсолютно все все что касается лифта щитовых водоснабжений все коммуникации как бы целые, но магистральная все уничтожено. То есть квартира была полностью обесточена, обезвожена, отсутствие канализации, проблемы с доступом, поскольку разрушена была четвертый этаж. Декабря 2022 года э -э наши ремонтники подали электропитание. Я был в числе первых, кто врезался в магистраль с огромным воодушевлением и радостью подключил квартиру к электроснабжению, включил воду, свет. Вернулся туда, откуда я был вынужден уехать. Было уничтожено все. Лифт в полностью был уничтожен. Этот ремонтировали. Все технические коммуникации были уничтожены. Идем. Вот мы еще. Не снимали для того, потому что люди восстанавливают. Чи э, буаут, вера в то, что это удастся буквально за рік? Конечно, не было. Откуда? Все это поэтапно, все оббивались пороги городской, областной администрации. Ну, как, как можно было верить, если здесь было разрушено все? Ну что я вам расскажу а, Здесь практически вот одна квартира восстановлена. За, за вами, можете посмотреть, это квартира Юрия Глодана, которую, а, семья которого погибла полностью здесь, а он позже ушел на, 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 на фронт и погиб сам. Никто не боится, и как бы ценность квартиры в Тирасе не, не, не упала. Наоборот, люди спрашивают, жилье хотят покупать. На войне говорят, что год за три или год за пять. Так вот, это уже было почти в прошлой жизни. Стараемся жить сегодняшним днем и завтрашним. сейчас мы хотим привести ее в порядок, чтобы после полей рапса, где очень много насекомых, мы отмыли все вот эти следы столкновений и достойно представили эту машину 11 бригаду Национальной гвардии. Жители нашего комплекса были все в шоке, я в том числе. Как жить? Что делать? Ну и, соответственно, абсолютно логическое решение, логичное решение, что нужно объединять усилия для того, чтобы бороться со злом. Я создал фонд, который с мая месяца 22 года оказывается действие э, всем тем, кто в этом нуждается больше всего. Это э, содействие, всяческое содействие в ремонте э, разрушенных этажей дома Тирос. Мы объявили сбор. Мы на эти деньги в полном объеме приобретали электроприборы, которые монтировались в лестничных клетках, оплачивали работы, связанные с проведением канализации и водоснабжением. Для человека, который пострадал, очень важно ощущать, что он не один, что ему помогают, помогают в его родном городе, в нашей стране, люди из-за рубежа.